В общем, у меня разрядилась камера, поэтому сейчас будем снимать на телефон. Но ничего, мы двигаемся дальше, пройдем весь путь до конца вместе. На самом деле люблю уединение с природой, когда вокруг нет больших зданий, нету машин, постоянной какой-то суеты. То есть ты можешь спокойно посидеть, отдохнуть, подумать о каких-то своих идеях. Я думаю, мне сейчас здесь будет максимально кайфово. Смотри, видишь улитку? Где? Вон, пролезть туда. Вот оттуда. Только не раздави ее, это слишком большой. Слушай, я так соскучился по природе. Даже улитка это уже в новинку. Так мы добрались. Но, как мы заметили, тут сейчас все находится на реставрации. Но мы попробуем найти какие-то красивые кадры и не отступим. Вот что здесь планируют строить. Делать разнообразные аллейки, скверы. Уже засаживают все. Так что мы, можно сказать, первооткрыватели. Друзья, вы просто взгляните. Но Вот нет, что я камера не называю- передает все то, что мы видим вживую. Это вау. I would like to reach the stars. Please take my hands. Be my light, I'll be your guide. Open your eyes. A million miles, a million times. Look around you. Beyond your dreams, beyond the stars. They're all for you. Always find the world behind. I'll be with you forever. Against the night, across the time. I'll be with you forever. I would like to reach the stars. Please take my hand. Be my light, I'll be your guide. Open your eyes. A million miles, a million times. Look around you. Beyond your dreams, beyond the stars. They're all for you. Вот мы уже около второй точки в данном месте. О, цени! Аня, чуть-чуть повыше голову подними. Сейчас мы будем двигаться туда. Друзья, делаем для вас эксклюзивный контент. Пробрались на запрещенную зону. И сейчас поснимаем здесь немножко. Надеюсь, нас не примут. Итак, подобрались к этой крепости. Сейчас она полностью перекрыта. Но мы здесь. Разрушена. Скоро будут ее реставрировать. Вот такой вот чудесный вид отсюда открывается. Нас немножечко спалили, поэтому мы по-быстренькому сваливаем.
камеру. Ну что ж, друзья, мы снова вернулись в Санкт-Петербург. День был очень насыщенный, эмоций осталась масса. Путешествуйте, наслаждайтесь жизнью, кайфуйте, осуществляйте свои мечты. А также подписывайтесь на канал, ставьте лайки. В комментариях делитесь своими путешествиями, которые планируете, либо которые были у вас недавно. Я с радостью все прочитаю. А также советуйте какие-то места в области, которые я могу еще посетить.